нам приехал, одессит, а вот его Виктор Сапатов. Очень профессиональный человек, который везде беспроигрышная композиция. его стиле техники, что ли, есть что-то такое созвучное, наверное, для каждой женщины. Спокойные переходы тонов, цветов, множество оттенков. Вот эти вот мятные, вкусные такие ощущения цвета, вот, даже там, вдоль этой стеночки, вот, они не всем удаются, не каждый к ним прибегает, я бы так сказала. Вот, поэтому это ощущение очень великолепное, оно позитивное и, главное, созвучное. То есть чувствуешь, что это для тебя написано. Я всегда, как правило, хожу. Наверное, 95% всех выставок за свою работу в городе Южно я все посетил. Сегодня интересный художник Виктор Сапатов. Он известный в Одессе, он член Союза художников Украины, и работы его, у него интересные. У него свой почерк, свой стиль, не похожий на другие. Его можно сравнивать, если, допустим, тоже очень много таких в таком стиле пишет. Но это другие картины. И сразу можно узнать, что... И уже можно по почерку, по стилю узнавать, несмотря даже, кто написал. Вот сразу можно сказать, кто это писал. Да? Поэтому и сегодня интересные работы. Я думаю, что это семья художников целая. Я думаю, что они уже... им понравится наша галерея, понравится город, и они будут выставлять свои картины. В уже. С Виктором Викторовичем мы знакомы с марта прошлого года. То есть это год. Хочу подчеркнуть. То есть небольшой срок. Но здесь в основном представлены работы маслом не знаю, потрясающие, они такие одухотворенные, то есть как-то вот всматриваешься и всматриваешься в них больше и больше, какие-то работы вот больше останавливаются, настолько видишь настроение, не просто отображение, что-то пейзаж, да, вот это что-то там домик, а вот тут лужица какая-то, то есть видишь это настроение, дыхание вот как холодного воздуха какого-то, поэтому очень здорово, то есть здесь именно картины, они, определяя чувства. Вот что-то художник увидел, вот остановился на чем-то взгляд, вот что-то у него мелькнула какая-то идея, как какой-то замысел. И руки, я так понимаю, что это делаю, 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 и не могут остановиться, пока не получилось вот передать настроение, которое почувствовалось. А бывает, что наоборот, наверное, что-то получилось, потом отложилось, не хочу что-то другое, и вот видно эмоциональность. То есть они не, не мертвые работы, которые отображают. То есть здесь и живость мозгов, живость кисти, контрастность света, то есть видна. То есть именно вот творчество с большой буквы. То есть любой человек, который даже не сталкивался с да, живописью и так далее, то есть а, видит, что это не сделанное мертвое творчество, да, что это творчество живое, которое вот у человека, а, наверное, возникает вопрос какой-то, какая-то идея, свои мысли по этому поводу. Или что-то я не понимаю, или что-то не понимаю, или что-то вот интересно. Вот, таким образом художник разговаривает со зрителем, и бывалым, и специалистом, и обывателям, да, то есть, и здорово о том, что дух творчества входит в нас. Идея выставиться в Южном была достаточно спонтанная. Я не первый раз в Южном вообще, как в городе, да, мне очень нравится городок, очень уютный, очень теплый, такой гостеприимный. Вот, и буквально вот в августе, в сентябре у меня родилась такая идея, что, наверное, надо, да, при том, что я знал, что одесские художники наши здесь уже выставлялись, уже были здесь выставки, да, вот, я приехал, я посмотрел галерею, мне очень понравилось помещение, мне понравилась галерея, такая очень теплая такая семейная радушная обстановка, но ну, а работы, которые здесь выставлены, да, они на многих выставках бывали, и на персональных, и на каких-то групповых выставках. У меня дело в том, что это уже пятая персональная выставка. И работы собраны разные. Что-то, что конечно, осталось в мастерской, что -то, ну, показал то, что посчитал, как бы то, что может представить художник. В экспозиции находится 50 работ, собраны ну, разные года, начиная с 2006 и заканчивая 2015 годом. То есть собрано по чуть-чуть за все это время. Ну, на мой взгляд, то, что я посчитал, как бы, что можно было бы показать и представить себя как художника именно вот этими работами. Что касается техники, ну, у нее нет какого-то названия, это обычный такой реализм. Естественно, поскольку являюсь выпускником Греховского училища художественного одесского, традиция южно-русской школы, естественно, присутствует, да, ну и так вот, как художник, да, конечно, больше предпочтения даю импрессионистам, даю предпочтение нашим художникам Южно-Русской школы, Кастанги, Дворников, Головин и так далее. То есть вот такие вот, вот особых, вот именно, чтобы своя какая-то техника, я ничего не изобретаю своего. То, что вот есть. Да, конечно, хочется всегда быть, э, скажем, узнаваемым, да, чтобы тебя узнавали не похожим на кого-то, да, потому что каждый художник ищет какой-то свой путь в творчестве. Вот, и пока что находимся в поиске. Как зритель, и вот как и работа любая, да, и зритель, это все чисто сугубо индивидуально, да. Один человек посмотрит, выйдет с какими-то эмоциями приподнятыми, да. Один выйдет абсолютно равнодушный, да, вот ему никак ничего, да. А другой вообще, его это вообще никак, да. То есть это зависит лично от человека. Ну, опять-таки, вы понимаете, я выставив 50 работ... Я не могу предсказать или да, как-то вот настраивать каждую работу, делая работу, но то, что вот все, допустим, там 100 человек, которые посмотрят эту выставку, вот все будут только в восторге. Да, ну это, наверное, ну, наверное, нереально. Наверное, ни одна выставка, которая проходит, она не может дать гарантии того, что вот все люди будут абсолютно довольны тем, что они увидели. Ну, я же говорил, вот, что если людям, которые придут, посмотрят одна-две работы, понравится, как-то, знаете, вот останется в душе, оно затронет как-то душу. Я считаю, это тоже хорошо. То, что создала природа, лучше не создал еще никто. Это первое. А второе, э, общение с природой во время работы, ну это ж как, ну больше удовольствия, но ну, не знаю, для художника. Художник, который работает с пейзажем, наверное, вам любой подтвердит мои слова, что это общение, тета-тет -а -тет с природой, э, умение взять самое лучшее. Мы же не фотоаппарат, да, мы не фотографируем, мы не переносим все слепо на холст, да, мы берем самое интересное, самое лучшее, да. Один человек пройдет, не заметит, а художник, который умеет видеть, он пройдет, он остановится именно в этом месте, что-то его заинтересует, что-то, как говорится, в сердце зашло, да, и вот, вот в этом вся суть, в этом весь смысл. Ну и потом пейзаж – это как говорится, у художника это еще то поле, непаханное поле работы, которым еще работать и работать. Ведь э, в принципе в искусстве, в любом направлении, в искусстве э, совершенству нет предела, да, как говорится, а здесь так тем более э, поставим один и тот же пейзаж, на нем станут, его станут писать 10-20 художников, и они будут все абсолютно разные. В этом-то вся прелесть искусства.